представляет спортивный клуб ММА Клаб Николаев. Александр Ворон Глущенко! Un soir, je suis là, tu m'as racheté mes filles, mes désirs. Je me suis fait casser la gueule, j'ai tout perdu au poker. Un verre de whisky, puis une game de rocker. Puisque celle-ci, elle me fait flipper. Je roule de plaisir, son identité. Elle est plus grande que moi, quand elle est assise. Je réfléchis sur son cas, avant que je me décide de dire gauche. C'était sympa, j'ai juste passé de l'autre, passé dans un bar. Fallait sympathiser, chérie, qu'est-ce que tu veux dire? Александр Глущенко, друзья, аплодисменты! В синий угол приглашается спортсмен из города Скадовск. Представляет спортивный клуб Скадовск ЗР Тим. Виталий Максимчук!
Есть тигр, мужчина. Сильный принц, не знаю. Второй раунд. Пожалуй, самый зрелищный поединок сегодняшнего вечера. Аплодисменты спортсменам, поддержим их. Второй раунд. Непростой бой. Саня, давай! Добровольцы, можно! Давай, давай!
поединке победу одержал Виталя! Александр Награждение приглашается чемпион Украины по ММА, тяжеловес, непобедимый боец профессиональной лиги ММА Pro Ukraine Андрей Ковалев.